Американка около недели не могла понять, почему в ее машине что-то стучит. Она подумала, что дело в двигателе. И отвезла машину в сервис. Механики несколько часов искали, в чем может быть проблема, но ничего не нашли, и звук никуда не исчезал. И только после полной диагностики машины один из механиков обратил внимание на мультимедийную систему. Оказалось, что владелица машины с телефона запустила видео с треском горящего камина в фоновом режиме, и каждый раз, когда девушка садилась за руль, система запускалась и включала это видео, при этом издавая не самые приятные звуки. Кстати, автосервис предъявил девушке счет за полную диагностику.